Обычная проверка сопроводительных документов на перевозимый груз вновь принесла результаты. На этот раз нарушения выявлены при перевозке леса. Что везли вы? Круглый лес. Откуда? С Красноярского края. Куда? Новокузнец. Новокузнец. А где вас задержали? На посту, на Прокопьевском. У вас документы не в порядке? Ну, не хватало одного документа. Какого, не знаете? Сопроводительный документ, по-моему, так называется. Документы на осуществление перевозки утратили свою силу. Как вы видите, срок действия договора истек еще в 2013 году. Задержанный автомобиль и водитель для дальнейшего разбирательства были доставлены в отдел полиции Зинковский.